Года решением были вопросы социально-экономического, правового и гуманитарного характера, равно как и тема всеобъемлющего урегулирования, включая институциональные, политические вопросы и вопросы безопасности. Как известно, в 2013 году Украина возглавляет организацию по безопасности и сотрудничеству в Европе, и достижение прогресса в Приднестровском урегулировании определено одним из ключевых наших приоритетов. Это достаточно серьезный, но в то же время логичный и оправданный вызов для украинской дипломатии, так как наше государство не только является посредником и гарантом Приднестровского урегулирования, но и имеет общую границу с этим регионом, где проживает большое количество наших соотечественников. В этой связи хочу обратиться к словам министра иностранных дел Украины Ленида Кажары, который избрал именно Молдову страной своего первого в этом году визита за рубеж о том, что Украина как председатель ОБСЕ предлагает сторонам уникальные возможности для продвижения на пути приднестровского регулирования. Для достижения этой цели особо важным инструментом является активный диалог между Кишиневым и Тирасполем на всех уровнях, которому мы намерены все мерно и всячески содействовать.